выдвигаетесь на возвышенности, готовность к эвакуации. Выпуск экстренных служб 112 и 262, 22, 98. К эвакуации готовят нас. Ну, ту ступеньку я уже не вижу, короче. Вот тут, кстати, я тоже трех. Кудепса с берегов вышла Рома, машина плывет. Капец. Сейчас будет мне надо переселять Роза. Наверное, вода подберется мне в подвал. Придется съезжать оттуда. Ля, машины позастревали, капец. Вот куда на работу идти, я не знаю. Я сейчас позвоню Жене, пускай хозяин. Все, затонули. Один затонул, сейчас два тоже, блядь. Короче, жопа. Ебать! По колено! Ебать! Все, пизда. Мы все потонем, блядь. Блядь, по колено? Охуеть. Всем пизда.